Время 11:20, я начинаю снимать влог. Look of the day. Я пришла к бабушке, чтобы снять для вас видео, точнее продолжение влога, потому что, мне кажется, в влоге должны быть какие-то темы обсуждены. Тема называется «Почему мы часто оттягиваем развитие себя?». Реально хорошая тема, мне она вчера пришла в голову. Буквально в час ночи, где-то в 0 с чем-то там, мне она пришла в голову, и я поняла, что это реально та тема, которую я хочу обсудить в видео. Почему мы часто оттягиваем развитие себя? С моей точки зрения, это потому, что мы не хотим разочароваться в себе. То есть мы боимся того, что когда мы узнаем себя получше, мы не будем относиться к себе так же. Мне кажется, это реальная причина, почему мы не лезем в себя, не уходим. А это происходит из-за чего? Почему мы хотим развиваться? Почему мы хотим изменить жизнь? Первое, нам что-то не нравится. Если закрыть окно, почему же люди стараются меняться, стараются как-то изменить жизнь? Первое, их что-то не устраивает в этой жизни. Они понимают, что они либо будут ныть, либо будут что-то менять. Поэтому они выбирают что-то менять. Но часто у них это не получается. У меня тоже. Это нормально, что у вас что-то не получается. Люди также стараются как-то познать себя из-за того, что они находились в каком-то стрессовом состоянии. И это их просто прибегло к этим мерам понятия себя. То есть они не понимают себя, им хочется узнать себя. И это нормально. И все равно слышно этих детей. Дети! Итак, вторая причина, почему мы оттягиваем развитие себя, это причина, мы не понимаем, чего мы реально хотим. То есть мы смотрим на всяких людей, которые добились чего-то и хотим того же. Но, как вы знаете, не нужно сравнивать их и вас, да. То есть, например, у вас какая-то своя дорога, а у них другая. То есть вы... В тот момент, когда смотрите на других, вы хотите перенять тот опыт, который они прошли, на себя и принять те качества, которые являются у того человека, который добился того самого результата. Но так невозможно! Поэтому берем булки свои, руки свои, топаем к цели. Вот, цель, у вас нет цели, поэтому вы не знаете, что вы хотите, вы не знаете, не определились, или вы боитесь этого самого. Боитесь, что вас будут осуждать, то, что вы якобы развиваетесь. То есть боимся осуждений. Боимся даже осуждения от родителей. Это очень больное осуждение, но я всегда вспоминаю одну фразу: не слушай тех, на кого ты бы не хотел быть похож. Все, отпадает все. Еще некоторые развиваются, у них пик, у них точка, они прям их несет развиваться, при том, что они ничего не употребляют. Понятное дело, они в хорошем уме, в хорошем раскладе ума. Их несет, их просто не остановить. И потом в какой-то момент они перегорают. Из-за этого потом они восстанавливаются долгое время, не хотят ничего делать, у них апатия, переходящая немного в депрессию. Потом они восстанавливаются более или менее и просто сидят. Да, я понимаю, сложно восстановиться от апатии, от депрессии, переходящей в депрессию, не саму депрессию, а уже немножко переходящую в депрессию, ты ничего не хочешь, и в то же время ты хочешь развиваться, потому что ты смотришь на них и хочешь быть похожим. Тех людей, которые добились чего-то, ты хочешь быть похожим на них. Опять же, не нужно сравнивать, но все мы хотим успеха. Давайте положим руку на сердце и скажем: все мы хотим успеха. Но кто-то прикладывает усилия к этому, а кто-то нет. Если бы они реально могли это сделать и хотели на самом деле, и хотели прикладывать те усилия, которые прикладывают те люди, они уже миллиардерами были, ей-богу. Но у них этого нет. Соответственно, не все могут быть успешными. Как бы это поникше не звучало, но не все могут принять тот удар, который принимают те,
кто достиг большего. И все. То есть вот, человек перегорел, и он восстановился, и он не хочет повторения перегорения. Он не хочет вот этой апатии снова. Если вы не отдыхаете, нормально. Не в ТикТоке так залипать, а нормально отдыхать, без гаджетов, без телефонов, без ноутбуков, даже без вот этих сериальчиков дорам. Все. Вы не умеете отдыхать. Нужно уметь отдыхать. Даже я не до конца умею отдыхать, но я стремлюсь к этому. Отдыхать — это когда ты осознанно понимаешь, что тебе нужно уйти от социального мира. Я не говорю в горы пойти и медитировать. Я говорю то, что вы должны... Это не моя квартира. Бой, там никого не было. Вы должны научиться правильно отдыхать. Я не говорю, что вы должны уйти в горы и медитировать. Я говорю, что вы должны осознанно отказаться от социального мира. То есть не получать такой информации, которая вам не нужна, сплетни, там какие-то разборки, вот эти новости, то же самое. Какой-то день в месяце, в неделе вы должны выделять себе время, чтобы реально отдохнуть. Чтобы не перегружать свой мозг. Отдыхать. Отдыхать — это значит отдыхать, а не уборкой заниматься. Угу. Если вы хотите развиваться, вы должны пройти эти стадии отвержения себя, стадии, когда вы не понимаете, чего вы хотите, стадии, а может остановиться, стадии, когда ты просто сидишь, и ты вроде хочешь, но ты боишься из-за того, что ты боишься проиграть. Боишься того, что на тебя посмотрят так косо, типа, ты что, проиграл? Вот те, кто осуждает, они не лучше, они, наоборот, хуже. Чтобы что-то достигнуть, нужно что-то отдать. Порой мы теряем все, чтобы получить еще больше. Поэтому нужно играть по-крупному. Кто играет по-крупному, тот выигрывает. Просто время дорам. Почему-то сейчас я смотрю дорамы, не сериал, потому что, наверное, я устала от сериалов. И кто-то меня подсадил на дорамы. Я не знаю, благодарить этого человека или нет, потому что дорамы занимают очень много времени, но они интересны. Несколько месяцев спустя я решила, потренироваться. Самая лучшая тренировка — это тренировка Хлои Тинг. Она бесплатная, в принципе, она крутая. У нас есть, например, посмотрите, как много всех. И это все, можно проработать бесплатно, господи. Просто понимаете, насколько она старается. Это, мне кажется, самое крутое. Я буду делать вот это, потому что я ее никак не могла закончить, но она крутая. Это получается тренировка на 21 день, как я поняла, да, 21, да. Booty, ABC, full body. Короче, пресс, все тело и ягодицы. С этого начну. Я решила сделать полторы тренировки, но мне кажется, этого достаточно с первого раза. Перерывы, которого у меня очень большой перерыв, это где-то месяцев 5. Нормальных тренировок у меня не было, поэтому мне кажется, нормально полторы тренировки первый день делать. Ага. Я хочу закончить этот влог такой вот фразой в конце каждого видео, поэтому да. Заканчиваю фразой очень интересной. Она звучит так. Я ее сегодня прочитала в рассказе на английском. Она звучит так. Храбрые люди тоже боятся, но это их не останавливает. Очень простая, но реально правдивая. То есть она реально звучит так, и это правда. Поэтому да, я надеюсь, вам понравилось это видео, и вы вынесли из этого видео какие-то уроки. И если это так, то поставьте палец вверх к этому видео. Увидимся в следующем видео. Я всех очень сильно люблю.